прилетела вчера. Я не вижу их, я смотрю вокруг. Я хотел бы услышать стук их сердец. Я хотел бы проверить крепкость их рук, что не смогут сделать со словом конец. Если стена будет падать, кто подставит ладонь? Кто заменит тех, кто смертельно устал? У кого хватит сил поддерживать этот огонь? Кто сможет встать на место того, кто упал? Глядя вперед, я вижу, кто-то упал. Кто не может быть он, может быть ты. В ком проснется то, что нужно нам. Где их дом, где, здесь или там? Смотреть на солнце без темных очков, смотреть вверх, не глядя вперед. Я иду с ними, где они, и я готов. Как перейти реку, не зная, где брод? Стоят у станков, не смея порвать свой заклеенный рот. Открывать двери, не спрашивать, кто. Лететь, зная, что не сможет сесть самолет. Спрашивать, кто. Лететь, зная, что не сможет сесть самолет.